Благосостояние, уверенность в завтрашнем дне – это то, над чем мы будем работать, если мы будем в городском совете. Чтобы выполнить эту программу, мы считаем, что первоочередной нашей задачей является наполнение бюджета города Чернигова с целью реализации нашей программы, а также контроль за экономным, рациональным и эффективным использованием средств. В местного бюджета заинтересованы все, ведь вы же знаете, что за этим стоят и наше здравоохранение, и образование, и качество дорог, и развитие коммунального хозяйства в целом, все то, что требует кардинального улучшения в городе Чернигове. Сейчас правительство объявило войну зарплатам в конвертах. Почему так ставится вопрос? Да потому что 40% местного бюджета, если мы посмотрим бюджет на 2010 год, состоит из так называемого дохода с физических лиц, то есть из удержаний с нашей заработной платы по украинскому мову по дату с доходов физических осип. Поэтому если мы будем наполнять бюджет, если мы будем легализировать заработную плату, то мы сможем выполнить нашу программу. Социальная сфера, область, от которой напрямую зависит наше с вами чувство защищенности и комфорта. И я могу сказать, как заместитель директора, который работает в Фонде социального страхования, что мы наполняем сейчас бюджет не только своего фонда, а уже и местный бюджет. Каким образом? С начала года, 2010 год, это мы выявили уже 74 случая скрытого фонда оплаты труда это почти полмиллиона гривен неуплаченных податков и сборов в бюджет. Что касается контроля за экономным, рациональным и эффективным использованием средств в нашей программе даже отдельным пунктом прописано прозрачный механизм подбора подрядчиков для выполнения услуг и работ и закупки материалов. То есть что мы подразумеваем под этим? Во всех учреждениях и организациях, которые финансируются из бюджета, должен быть порядок проведения мониторинга цен на отдельные товары и услуги, которые ими закупаются. И это должно быть обязательно. Также это и применение энергосберегающих технологий, решение проблемы с утилизацией бытовых отходов. В рамках программы «Чернигов комфортный для учебы» Народная партия будет предлагать молодым временное жилье и в первую очередь тем, который один из членов семьи, который является студентом. И, конечно же, Чернигов наконец будет зарабатывать деньги на собственной истории. Мы внедрим в систему Чернигов для туристов и паломников.